Вот. Ну и здесь еще надо плинтус вокруг печки. Вот я добавила сушеный сельдерей. Ой, костерчик сделал. Сложил дровишки. Уже не складывал, так? Приехали помощники. Всем доброе утро. Я начинаю свой выпуск с того, что вот здесь... Ой, кстати, пыль летает. Выбирала сажу. Вернее, пепел. Даже в камере пылинки видны. Даник ходит. Мне подарили небольшой ящичек вот такой вот шикарной плитки. И я подумала, я могу выложить вот здесь вот это вот пепел, да, куда падает, куда мы дрова складываем, чтобы вот здесь было красиво. Вот. Чтобы здесь было красиво. Когда мы подключим батареи, мы будем реже пользоваться этим камином. И я сделаю это, уже плитку положу на клей. А пока я просто прикину, положу. Ой, доставала пепел. Видите, друзья, сколько пыли летит. В общем, конечно, в современных условиях вот пользоваться отоплением только при помощи печей и каминов, это, ну, это, во-первых, обременительно, во-вторых, это и тоже и заклад, да, и трудно, и трудозатратно, да, трудозатратно. Вот. И я бы не сказала, что это такая уж сильная экономия. Конечно, может быть экономия, но дрова надо нарубить. Вот. А если пользоваться хорошими, качественными дровами, такие как, допустим, ну, береза тоже неплохо, но ольха лучше, она дороже. И если ее заказывать, то потом колоть надо эти дрова. Вот. На все, в общем-то, наверное, не хватает и сил, и времени. Жизнь современная уже коррективы свои вносит, поэтому мы решили, что все-таки будем мы делать, вешать батареи. И у нас была альтернатива повесить чугунные батареи. Многие советовали, что в деревянном доме это не очень хорошо. Вот. Но все-таки есть... Все равно пыль летает, конечно. Все-таки есть... Узнавали. В общем-то, люди так делают. Вот. То есть есть варианты такого. И, в общем-то, неплохо даже служат эти батареи. И брус, он, наверное, выдерживает нагрузку эту. Поэтому мы их закупаем. Это БУ. Ой, все равно столько летает пыли, да? Вот, видите, сколько от пепла. Да. Во-первых, этим дышишь постоянно. Во-вторых, особенно по осени, вот хоть немножко, но остается запах этого вот не сгоревшего, да, то есть это все равно вредно дышать вот этими угольками, не совсем сгоревшими, хоть чуть-чуть, но такой присутствует запашок. Вот я сейчас выложу, я вам покажу, смотрите, я вот тут примеряла, вот, ну, как раз подходит под размер этой вырезанной жести. Спрятались. Домик такой себе нашли, да? Нашли себе домик.
Я там еще снизу подниму, уберу тоже пыль. Не буду я вам это показывать. Вот сейчас выложу и вам продемонстрирую уже. Вот я уже подняла эту жесть. Вот я ее здесь поставила. И здесь вымыла пол. И вот у меня ящичек этой плитки. То есть, ну вот мне подарили. Отлично, да? Она очень классная. Это керамогранит. По-моему, польская. Вот у меня получилась вот такая конфигурация. Вот. Пол неровный, да, поэтому ее надо на клей, конечно, ложить. Вот. Либо же вот на эту вот жесть временно положить. Вот. Ну так, конечно, красивее, чем жесть. Это было бы классно вообще вот так вот. Может быть, я эти даже две боковые уберу. Вот оставлю только так. Ты его не теряй. Возьми тут гвоздь. Можно рулеткой было померить. Ну так лучше, да. Сюда. Ладно, пускай. Если сюда его. Вот так, все, пускай лежит. Туда. Опускай. Так, сейчас глянем, сколько. Как надо вырезать. Видишь, как папа залил уже отмостку. Ну, а зачем оно? Или ниже? Что она не совсем подходит. Вот. Ну и здесь еще надо плинтус вокруг печки. Вот купить плинтус и вокруг печки. И тогда будет пепел, ну, как бы скатываться сразу на плитку. А между плинтусом и плиткой тоже положить либо слой клея плиточного, либо, ну, потом фугой, да, фугой между плинтусом и плиткой. Ну вот, вчера такой костерчик сделал. Сложил дровишки.
Субботнее утро, и я показываю очередные свои приготовления в печи. Здесь с вечера у меня свекла, она простояла всю ночь, приготовилась само собой. Здесь у нас картошечка, и я добавляла дров, и поэтому я накрыла крышкой. Видите, сейчас крышку я хочу снять, чтобы были такие шкрабочки, ну такие пригарочки сверху, я очень люблю на картошке, аромат дыма. Вот сейчас я ее туда задвину, там у меня в глубине стоит еще каша с тыквой, ее надо отодвинуть, кстати, вот от этого горящего полена, чтобы она там сильно не булькала, не кипела. Вот такие вот приготовления печные сегодня у нас. Ты его не теряй. Возьми. Все. Видишь, как папа залил уже отмостку. Что она не совсем подходит. Я сдвинула по краям горшочки. Будем ждать приготовления картошки. Ну, каша, она может дольше там томиться, уже даже когда печь протопится. Ну что? Еще надо неправильно отрезать. Неправильно отрезали? Коротко надо пресса до этого. Доделаю. Ну, то есть вот здесь вот, да, еще. Что ты сказал? Вот здесь, да? Зимой у меня в руках находится лед. Получается, коротко ж отрезали. Вот какая красота получилась со шкрябочками. Только что из чугуночка. Пар идет. Вот, и сейчас я сделаю салатик. Это дайкон, редька дайкон. Сейчас сделаю картошечки салатик. И будем завтракать. Вот так вот подвесили. Что это тебе даст? Оно даст, что сядет, вот это сядет. Я смотрю, нарастили, да, Ну. эту дверь? Старую дверь нарастили еще досками. Дедушка, дай интервью. Но не надо, не трогай дедушку. Сколько это половина? Если я вот сюда забомбил бы. Прижать и... Ну, конечно. Вот. Вчера такой костерчик сделал. Сложил дровишки. Здесь.
уже не складывал так. Видно еще один костер. Ну и здесь будут просыхать, ничего страшного. Еще лучше, чем эти. Будет продувать. Сидит так. Ну да, нормально. Хочу показать вам рецепт салатика. Ну, я придумала этот рецепт сама и использую как бы свои вкусовые ощущения для этого, да. Кстати, вот здесь вот мой узбекский сувенир. Еще такие пиалки у меня. Обожаю этот гранатик. Так, вот смотрите, здесь у меня засушенный сельдерей. Вот, и я его здесь смолола, то есть, ну, растерла, скажем так, да. У кого есть ступка, лучше всего бронзовая, да, вы можете перетирать травы. Вот, и я добавила сушеный сельдерей. Хочу вам сказать, что аромат фантастический. Это лучше свежего сельдерея, который я все лето, в общем-то, кушала. Я считаю, что нет лучше растения, нет полезнее травки из нашего огорода, я называю травка, ну так по-простому, да, чем сельдерей. В нем столько полезного и уникального. И поэтому вот подвявшие, подсохшие листики в сушеном виде, вот в баночке, ой, аромат, вам не передать, какой аромат. И вот салатик у меня получается тоже очень ароматный. Вкуса я все-таки добавляю яблоко и оливковое масло. Пару чайных ложечек. Все, никакого сахара, никакой соли. Вот я съедаю этот салатик. Сюда я могу еще перетертый кориандр добавить. В общем, то, что вы любите, какие вы приправы и специи любите, то и добавляйте в этот салат. Всем приятного аппетита!